Ой, еще один опухший аккум. Это тоже 13-й, ведь? Нет, 12. Ой, а телефон-то в труху. Угу. Дисплей в таком же был состоянии или дисплей Нет, получше? дисплей вроде как целый, хотя я не успел проверить, сразу отдали на переклейку рамы. У него рама осталась в корпусе, а дисплей сам поднялся, поэтому нужно его переклеивать в раму. И это все равно дешевле будет, чем менять дисплей же, я правильно понимаю? Ну, то есть мы таким образом немножко сэкономили денег клиента. А сколько такой ремонт стоит, ведь? Со всеми скидками 13 200 будет. Это батарея, заднее стекло. А как же вот эта вот рама, дисплей, стекло, не стекло? Что там? Мы сделаем это без этого для клиента, ну, потому что это времени немного займет, да и по финансам там Мгм. не особо. Сегодня какой-то день бонусов, я считаю. Ну, приносите, может будет и вам.